Вашему вниманию хотим сегодня представить спектр секаторов, представленных в нашем магазине. Последний секатор Unitraum, модель C0667. Это секаторы с храповым механизмом. Вот такие вот, тоже небольшие, компактные, прямое лезвие и скоба. Давайте пробовать. Здесь видно, что скоба прямая, да, в отличие от многих других секаторов, где все скобы в основном полукруглые. Здесь прямая скоба, это отличительная особенность. Давайте пробовать. Эти секаторы, вообще секаторы с храповым механизмом нужны для того, чтобы, не создавая усилия большого, можно перекусить ту палочку, которую сложно перекусить без усилия. Вот так вот. То есть берем палку сухую и здесь делаем несколько движений. Здесь с первого раза. Вот вообще по идее, то есть вот можно раз, два, три, то есть и она там на третье усилие перекусывает все. Вот, то есть как бы усилие создается дозированно. Вот раз, два и три. То есть третьим нажатием. Вот здесь специальный такой механизм, храповый механизм называется. Вот, простенькие секаторы, недорогие, но при том довольно-таки. Давайте пробовать толстую палку перекусить ими. Это будет сложно. Вот, например, вот такую. Вообще, конечно, это не предназначено. Давайте пробовать. Раз, два и три. Все. Легко и просто. То есть мы толстую палку перекусили небольшими секаторами, вообще без усилий. А давайте возьмем, попробуем вот сырая, явно сырая палка. И скажем, вот в этом, да, например, вот так вот мы ее попробуем перекусить. Раз, два, все. И усилия никакого. И идеальный срез. Идеальный срез. Честно говоря, я был невысокого мнения о этих секаторах изначально, перед тем, как начал пробовать. Цена их рублей 500-600, то есть не больше. Но при таком цене качество на высоте просто вообще без усилий. Режет. Супер. Рекомендую к покупкам.